Выбрать печь-камин непросто. В продаже так много вариантов. Большие, маленькие, с прямым стеклом, с панорамным, металлические, в камне. Трудно сходу определиться и выбрать нужный вариант. Однако, если подходить к этому шаг за шагом, то вы обязательно выберете ту печь, которая будет радовать вас и согревать долгие годы. Рассказываем. Для начала надо определиться, для чего вам нужна печь. Вопрос, возможно, странный, но именно от него зависит весь дальнейший выбор. Далеко не всем печь нужна для того, чтобы отапливаться. Многие просто хотят полюбоваться на огонь и слегка согреться. Если это ваш случай, то в первую очередь обращайте внимание на ее внешний вид. Если же вам нужен печь-камин для обогрева, то в первую очередь определитесь с его мощностью. Она указана в характеристиках на ценниках и на сайте. Формула для расчета очень проста. 1 киловатт энергии обогревает 20 кубических метров помещения. Соответственно, определите объем вашего помещения, которое нужно будет отапливать, и разделите его на 20. Следующим шагом нужно определиться с местом расположения печи. Сразу скажу, что фундамент под печь-камин за редким исключением не нужен. Его вес легко выдерживает обычный пол. А вот будет ли установлена печь в углу, к стене или в центре помещения, а также общая стилистика и дизайн комнаты определяют все. Внешний вид печи, форма корпуса, стекла, конструкция дымохода и другое. Например, для гостиных со вторым светом лучше выбирать высокие вертикальные печь-камины, а в углу комнаты хорошо будут смотреться модели с панорамным или призматическим стеклом, увеличивающим обзор огня и так далее. Чтобы было проще понять, как будет выглядеть печь именно у вас, мы делаем бесплатную 3D-визуализацию. Это трехмерный рисунок с соблюдением всех пропорций и размеров, который позволяет видеть будущий результат. И заключительная часть. Снова внешний вид. Вы выбираете печь для себя, и она должна вам нравиться. Прежде чем обратиться в салон или вызвать мастера на замер, потратьте немного времени. Полистайте сайт, аккаунт в Instagram или просто посмотрите картинки печей в интернете. Если вы заранее выберете 2-3 варианта, это значительно упростит будущее общение со специалистом. Коротко все. Зная ответы на перечисленные вопросы, ваш выбор печь-камина пройдет легко и просто. А за подходящей моделькой приглашаем вас в любой из 4 наших салонов. В каждом из них представлено большое количество печей, которые можно потрогать живьем, пооткрывать дверцы, задать интересующие вопросы. Или посетите наши странички в Instagram и ВКонтакте. Там представлено множество видео и фото с реальных объектов, где уже установлены печи. А с вами была Юлиана и компания Community. Пока-пока!